Иван Иванович! Иван Иванович! Это ж ну, родные места, природа, с одной стороны Днепрос, с другой стороны Припять, э, лес кругом. Вот это в этом районе я один живу в лесу. На Тут... километров? Ну вот это вы же проезжали, где-то полтора-два километра ближайшая хата, где живут люди. Живут. Ага. Еще недавно жили две бабки. Одна умерла, а одну э, отдали в дом престарелых. Угу. Уже бабке было э, 96 лет. Э, дед Максим, вот здесь, как вы, ко мне повернули, а то на ту э, сторону. Э, так он дожил до 94-го года. И умер не своей смертью. Пошел чего-то в речку полез, зацепился угу. и не смог подняться. утонул. Угу. Ну Сейчас вот груша зацветет. Заходите. Вы там свет, наверное, А, нет, света нет. Лампу не то у меня там картошка хранится, а здесь так, консервация, то все. <свеч> Я, <свеч> Я же уже баньку почти закончил. Еще не закончил совсем, но уже, уже можно париться все. Ну, я здесь, ну, скажем так, и родился, и больше 15 лет я проработал в Чернобыле, в милиции, именно вот на этой территории. Ну, примерно так. Заходите, посмотрите. немножко, да, надо Без еще. Ну так, я ж большой, мне много места надо. Пошли, пошли. А где Маруська? Она... Маруська! Вон, вон, щенята лежат, смотри. <клышко> На Киев надо? На Киев. Глядь какие. Бурмелы какие. Эти маленькие. первое числа родились. Папка поц. Мой, да? ты черный. Да -да -да. А мамка лайка. Это я сам пеку хлеб. Так что... Нет. А вот мой педжик, это кем я работал. Ну, 15 больше 15 лет. А это это колганивка, а это Зубровка. Вот ну, так. так. Только что будет, говорите. Ну да, попробуйте. Да. И то, и то попробовать. Волки здесь много волков, да. Где-то лет пять да, да, лет пять да. назад а что это за так это шел это, да. шел Нет, за мной следом Нет, так интересно, оттуда правда. из села и пришел аждахат я шел э, со мной вместе э, собака была сучка вот и пришел следом сначала сначала там в селе вышел потом вернулся обратно а потом я пришел домой э, я ходил за зарядным устройством до аккумулятора автомобильного принес зарядное устройство, поставил на зарядку аккумулятор, собака галкает. Выхожу из двора, а волк на дороге сидит. Ждет. Ждет. Закуску? Ну, собака же рядом со мной была. Вот я езжу там, ну, пенсию получить, иногда какие-то проблемы решить, там, запчасти. Запчасти. запчасти на автомобиль купить, на мотоцикл запчасти купить. Вот, то приезжаю туда на 3-4 дня. Я там себе места не нахожу. Потому что, что нечем мне заняться. Лежать на, на диване и смотреть телевизор. Ш, ну, что mm -hmm. там делать? Mm -hmm. А скучать-то некогда. Yeah. Потому что я встал, Время идет, да. потому что я, я поднялся, вот вышел во двор. Баньку надо делать. Там челныка ремонтировать. Там... Ну, я же не так, что вот, постоянно. Хочу. Работаю. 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 Не хочу, могу, могу лежать да. на кровати и смотреть телевизор. Ну, дочки э -э. взял на мотоцикл. Поехал. Он, он, Ладыжи да? карасей в свое удовольствие половил. Здесь я работал с ребятами. И Львовская, ну, Тернопольская, и и и ивано Франковская... И вся Украина работала. И Донецкая, Красивые и Луганская. И, и, не было, и, не и, было никаких... и сейчас мы созваниваемся и с теми, и с теми. Вот. И не было никаких проблем. И я считаю, что никому не нужна была да. эта... Война. Это миллиард, миллионеры, блядь, наши коломийские, да, с Ахмедовым вот эту да. ситуацию развязали. Война кому от этого стало лучше я допустим ничего не не хочу там сказать но после майдана я стал жить хуже в три раза если мою пенсию тогда в долларе в долларах взять было больше 600 а сейчас 190 вот вам и вся политика если только сейчас открыли шлагбаум Здесь бы очень много было людей. Просто не разрешают. Не пускают уже, типа да? Ну, если человек заехал нелегально, его потом могут Поймали, Поймали, оштрафовали и выгнали. Незаконное проникновение в зону 46-я. Админ кодекса. Здесь некоторые очень... Сразу тогда, когда выселили после аварии, много поумирало только из-за того, что не смогли адаптироваться в той местности. Потому что вот у меня отец, он в Чапаевке, ну он же болел, был инвалид, он участник войны, инвалид первой группы. Он ничего не делает, но он пойдет в лес, походит по лесу, чистый воздух, ему хорошо. А туда в Макаровский район выселили, а еще э, отопление сделали вот это на твердом топливе и отопили все углем. И вот эта дымовая завеса садится, дышать ему нечем. Вот. Он в 1989 году в возрасте 65 лет умер. 46-50. 2,5 метра длину. Ну можно посмотреть тут еще другие есть там. Нет, это самый, самый, крутой, я так понял. Вот здесь, вот здесь тоже неплохо. <music> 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 Угледили. <music> Для прикола повесил. У меня еще один есть, правда, за решеткой. <music> ну, надо было чем-то окно закрыть. Кондикционер. Тут э, преследуется два случая. Первый случай это мыши, а второй случай, что в бутылках влага не попадает. Она сохраняется. И под рукой всегда. Пришел бзык. Есть. Собакам каша, мука, сахар. Ну правда, что вот 15 лет, конечно, в зоне они не прошли даром. Но я инвалид второй группы, гипертоник. Вот, то давление у меня вот где-то уже после 10 лет работы в зоне, уже давление начало меня беспокоить. То, э, ну, раньше люди как-то были добрее э, друг к другу. Сейчас э, поедешь, люди какие-то обозленные. Э, вот. Ну, наверное, в связи с тем, что вот сложилась такая э, ситуация, что вот эти тарифы повышенные, лекарства такие, что идешь не в аптеку, а как в ювелирный магазин. В месяц у меня на лекарства уходит тысяча гривен. Вот. А вот те бабульки, которые получают по тысяче гривен в пенсии, и надо заплатить почти тысячу за квартплату, и купить питание или же купить э, лекарства, у них выбора нет. Мне хотелось, чтобы жители Украины наконец-то э, э, начали жить так, как обещал Яценюк на Майдане. Он э, когда-то э, кричал, сейчас вот почему-то никогда по телевизору ему это не напоминает. Хочете получать европейские зарплаты? Майдан кричит, да! Хочете получать европейские пенсии? Да! Хочете жити як в Європі? Да! І що вийшло? Живемо не в Європі, а живемо у жопі. Так хотілося б, щоб ми жили в Європі. Оце я й хочу сказати жителям України. Коли ми вже прийде таке час, що ми будемо жити як в Європі.